Услышав военную фразу и повернувши вдруг ко мне, бывают, спрашивают сразу, а это о какой войне? О той войне ужасной самой, где о бесконечной той войне, где смерть ходила след за славой, где год за 10 был в поле, о той отечественной, страшной, где жизнь была ценой в пустяк, мужчины погибали наши, а иногда за просто так. Потом, конечно, были войны, но всех их не сравнишь с одной. Так будем памяти достойны, оплачены такой ценой. Так и если говорят победа, то никогда не забывай про ту войну, про кровь, про деда, про самый долгожданный май.